Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. мене звати Євгенія Кутнова і це щоденний аналіз подій з полковником збройних сил України Романом Світаном, Романа Григоровича. Я рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я Навзаєм на календарі, у нас 25 грудня, це для глядачів, які дивляться наш стрім, звичайно, будемо нашу розмову розпочинати із сьогоднішньої атаки, яку здійснила Російська Федерація по території України. Відомо, що мента це були як я, якраз об'єкти енергетики, але окрім того, що били по світлу, також били і по воді, теплу та газу. Е, на жаль, є повідомлення про те, що одна людина загинула. Так це працівник ДТЕКу. наші щирі співчуття. Вони воручу, як вважаєте, якщо Путін вдарив на різдво. То, то еще что ударить на новый рик. Ну, это ж кому как Рождество. Это у нас Рождество у нормальных людей, которые понимают, что григорианский календарь, ну, как минимум на две недели лучше, чем юлианский. Ну, слово "лучше" конечно в кавычках, ближе к небесной механике. Хотя реально, конечно, новый год Рождество и все остальное это где-то 21-22 декабря в день зимнего солнцестояния. А дальше уже кто вашего раза, у кого Рождество это практически первый день увеличения дневного времени в Северной Шервите. Ну это это небесная механика, ее россияне не знают, ну просто не знают, их не учат. И, кстати, в свое время у них вообще забрали астрономию из учебного цикла, потому не знают, что такое Рождество. И, естественно, для них 25 декабря не Рождество, для них Рождество там 7 января. То есть еще юлианский календарь в полном разгаре. Потому к Путину в этом смысле, конечно, ничего не предъявишь. Он включит дурачка, но он его не выключал, как родился. Но, но тем не менее. Потому здесь, я бы так сказал, эта атака была конкретно по инфраструктуре жизнеобеспечения нации то есть государства, нации, то есть это вот террористическая геноцидная атака, но это же уже какая-то, уже сбился со счету. Не, не один десяток этих атак было, очень хорошо себя показала сегодня противовоздушная оборона, ПВОшники наши, почти сбили больше сотни целей разного плана, в основном хорошо работают, конечно, по крылатым ракетам. А то есть здесь мы уже впереди планеты все, если можно так сказать. И ПВО, и зенитно-ракетные комплексы, и авиация неплохо отработали. Шли две КН-23 баллистики. Ну, с баллистикой сложновато, конечно. Но она не точная. Это же северокорейская баллистика. То есть она в планету попала, в принципе. А больше она пока еще не выполняет задачи. Хашки, Х-59, Х-69 тоже неплохо сбиваются, это на уровне каких же крылатых ракет примерно. Х-101, калибры, Х-55, то есть это, это практически позбивали практически все, но часть все-таки попала, то есть попала по энергообъектам, и у нас сейчас система энергоснабжения будет опять перестраиваться. В конце концов, Путин, его потуги к уничтожению украинской энергосистемы приведут к тому, что у нас останется та энергосистема, которая и должна быть априори базовой, то есть атомка, так называемая. У нас достаточное количество энергоблоков, которые сейчас 9 штук работают, а так реально 15. Это если Чернобыль не считать, там два энергоблока еще запустить можно, пару энергоблоков можно достроить. То есть по большому счету у нас, если запустить полностью ядерный цикл, а у нас есть желтый желтых водах уран, у нас есть возможность создавать тепловые сборки на базе вестинхауса, ну естественно заряжать нашу наши ядерные реакторы, это правильный грамотный путь. И кстати ядерная энергия энергия считается зеленой энергией, то есть еще и попадает под определенные моменты связанные с ценами и пропуском зеленой энергетики как таковой. Потому э, здесь не было бы э, не было несчастья, вернее счастье, до да несчастья помогло. Ну вот примерно так это сейчас это видит. Э, уже давно пора э, возвращать определенные механизмы энергогенерации, энергораспределения, сети в э, госсобственность, гос то есть собственность народа и энергетику строить за счет народа и чтобы она так и осталась ядерка в народной собственности. Это будет дешевая электроэнергия без этих всех больных цен на теплоэлектроэнергетику или так называемую «зеленую» в кавычках, которую пытаются просунуть нам наши не совсем товарищи, вся эти ветряки, карсоны, которые жили раньше в Донецке, сейчас непонятно, где живут эти и энергетика, которая в 10 раз дороже ядерки, которую нам пытаются просунуть. Вот сейчас Путин ее потихоньку подчищает. Ну, что скажешь. мы потом учтем, потом, когда будет у него там несколько пожизненных, одно пожизненное уберем. А реально, конечно, отыграла хорошо наше ПВО сегодня. А те, те удары, которые все-таки пропустила, я думаю, в ближайшую неделю-две, нашей энергетики зачистят. А то, что Путин однозначно будет в ближайшее время, ближайшее, вернее, то, что в ближайшее, дело не, не с Новым годом связано, это связано с э, инаугурацией Трампа. Он попытается э, до инаугурации Трампа, до 21 января, угробить все наши системы жизнеобеспечения. Это касается будет тепла, электроэнергии э, и определенных генераторов. Потому Здесь работать и работать еще наши ПВО, надо выдержать эти несколько недель, которые остались до инаугурации. Путин, Путин будет пытаться создать такой козырь на переговорах, практически полностью обесточенную и выключенную жизнь для обеспечения Украины. Романе Горовича, але якщо ну знову ж таки поговорити про особливості цієї атаки, то повідомляли, що ракети давно не заходили через район Покровська, а сьогодні це відбулося, і також вони використовували росіяни, начебто, нові точки заходу ракет маршруту та висоту цілий, тому що ймовірно ворог проводив репетицію. Оце власне ось це вказане, те що так Путін не зупиниться якраз перед інаугурацією ось ці особливості. Включить всі механізми. Да, действительно. Сегодня было видно, даже ракеты заходили с стороны Румынии, Молдовы, то есть пытались зайти на энергообъекты по в режиме звездочки практически на 360 градусов, то есть со всех азимутов одновременно заходили на объекты тоже одновременно, пытаясь разными высотами, скоростями, азимутами нашего ПВО завести ну серьезный ступор. Не сложилось подготовка, на опять подготовка идет атака, то есть это не то, что подготовка. сегодня была подготовка, сегодня была полноценная такая серьезная атака. Если больше сотни целей выполняют боевую задачу, это масштабная комбинированная атака. Вот россияне сегодня ее выполнили, может быть, не использовали сегодня большое количество болельщиков, то есть в основном крылатыми ракетами и дронами пытались вывести из строя нашу энергосистему еще что надо не забывать и скандеры у них еще есть кинжалы не использовались кинжалы там еще есть потому может быть следующие атаки они могут быть уже и с баллистической компонентой, это будет уже сложнее Якщо говорити, ви сказали про те, що вже відпрацювали так наші сили протиповітряної оборони, добре, а роль тут f 16 от існує думка про те, що наразі F16, в принципі, задіяний всього лише на 15% і виконують роль лише так протиповітряної оборони. Якби були ракети, то тоді б ну, ми говорили знову ж таки про інші можливості. От як ви бачите на сьогоднішній день цю роль і чи можливі якісь зміни от найближчим часом, на вашу думку? Ну, F-16 16 там многофункціональна платформа. То есть самолет-истребитель, который может выполнять функции истребителя, перехватчика, бомбардировщика, штурмовика, постановщика э, помех, системы радиоэлектронной борьбы, разведчика. То есть практически все, ну кроме транспорта, только задачи этот самолет может выполнять. Все зависит от на, на, у него в авионике. То есть авионика у него может выполнять весь комплекс задач, которые может, могут выполнять кроме транспорта, еще раз повторюсь. А, авиации, как таковая. Все зависит от э, тех средств поражения, которые с этим самолетом передают. Так вот, э, то, что нам передали, э, можно только за воробьями гоняться, за воробьями, можно гоняться за шахедами гоняться и за ракетами. Все. Э, и э, больше этот самолет пока, там, не то, что 15, ну, опять же, как сказать, что значит 15 процентов. Часть использует только своих э, возможностей э, в качестве перехватчика. Даже тут и стремительно, не скажу, там, стремительно нет воздушных боев, нет это самое, перехвата и м -м, вступления в бой с э, истребителями противника или э, техникой противника. А это противник. Это в режиме перехватчика работает. То есть тоже э, с одной стороны летающий радар, пусковая установка, ракета, которая в принципе, э, все ракеты э, в основном в F-16 с галоками самонаведения. То есть выпустил уже, ну, примерно в таком режиме F-16 сейчас используется. Опять же, в тех секторах, которые выделены для его использовать. Но ну, оптимально, допустим, 16 использовать на дальностях за 500 километров от линии боевого от линии границ. То есть самолет против баллистики не работает, его нельзя использовать, там авионика не позволит. На его можно использовать только против аэроцелей. Но так это и делается. То есть он выполняет задачу за 500 километров от линии боевого Ви говорите про те, що на сьогоднішній день кількість так цих винищувачів, щоб ганятися лише савроб'ями. так. Є новина про те, що Бельгія до кінця цього року не поставить Києву обіцяні в 16 і серед причин називають відсутність запчастин та підготовлених українських пілотів. Всього відомо, що до кінця 2028 року Бельгія мала передати Україні 30 сучасних винищувачів, але перші мали зайти якраз до кінця саме цього року. От ті причини, які називають так, це просто якісь знаєте, такі відмовки вони шукають. Единственное, тут есть проблема из нашего боку, которую тоже нужно решивать. Нет, ну бельгийцы нам не передают F16, потому что они не получили f То есть mm -hmm. там целая цепочка вытеснений. Ну а потом, естественно, навешиваются еще какие-то проблемы, которые идут сопутствующие. Поверьте, вопрос по запчастям, допустим, или по механизмам сопровождения, он решился бы в Европе очень много есть БАСТ, и, в принципе, я думаю, наши бы партнеры поделились бы с нами системами обеспечения самолетов. В летный состав, да, у нас есть большая проблема сейчас с летным составом. Почему? Потому что в свое время нас с вами не слушают. То есть, когда надо было еще в начале, ну, это надо было еще 20 лет назад делать, а реально в начале широкомасштабного вторжения надо было заменять руководителя воздушных сил с ПВОшника на летчика. И почему? Потому что летчик четко понимает, сколько ему надо учить летный состав. То есть это длительный процесс. Учить длительный процесс, переучивать на F-16. Тоже не короткий, то есть не то, что на миражи там практически до года получается, за счет только того, что есть определенная система сертификации, спецподготовки и полного цикла обучения. То есть нет какой-то половины нагрузки. Поэтому есть сейчас проблема именно по F-16. На другие типы самолетов можно очень быстро переучиться. Ну, слово очень быстро, переучиться имеется в виду. 3-4 месяца, как по большому счету, на любой тип самолета, истребитель с одного типа на другой тип может перепрыгнуть в этом случае. А вот на F-16 вот такая проблема с F-16. Потому уперлись в эту проблему, но она решится в следующем году. То есть мы получим и F-16 от датчан, вернее, от бельгийцев, и э, получим и летчиков, и, естественно, запчасти уже подошедшие самолеты. Вопрос, опять же, о их использовании, Что толку с самолетом? Мы же это уже понимаем. Это тоже с вами проговаривали не один год. Передадут F16, а вопрос-то не в них. Потому что полетать, да, высший пилотаж поплатить можно на F16. Красиво, вопрос нет, дорого там час 5 тысяч долларов минимум стоит полета, а он же должен чем-то должен должен чем-то работать по российской территории. А нечего. То есть нам не передали ни джазманам, не передали ракеты большой дальности, перехвачки, те же М20 до сих пор нет категории. D, то есть до 150 километров не подальше. То есть вот эти все вопросы еще не решены, и их не решил Байден. Вот он вроде как решил вопрос по передаче F-16. Одна пара там зашла летом, э, пофотографировались везде, галочку там себе поставил, и все. То есть вот я думаю, как только вот эта эпоха Байдена-Обамовская уйдет, ее смоет э, следующим годом, в 2025, вот тогда уже можно будет разговаривать о том, как будут использоваться F-16 в зависимости от той от, э, ракетной техники, которая и авиационно-бомбовая, которая будет с ней передаваться. Збройні сили України вразили пункт управління Росіян у Курській області. Напередодні російські пабліки скаржилися на обстріли Львова на Курщині та поширювали відео у мережах та в наслідків. Згодом в страткомі зсу повідомили, що українські воїни завдали удару по пункту управління 810-ї бригади покинуті житлові приміщення у російському Львові. Так було підтвердження. Гармани Григорович, це знову ж таки плановірна робота вже по території Курської області, саме коли ми говоримо про пункт управління, тому що це не перший так випадок. Вже. Ну, это, скорее всего, наши ракетчики и авиация пытаются нащупать места постоянной дислокации Северокореи. Сейчас идет охота на северокорейских военнослужащих любого ранга. Оптимальный вариант, конечно, уничтожать на командных пунктах, потому что там присутствуют офицеры высокого уровня, ну, по крайней мере, с определенным допуском. Потому вот недавно был нанесен удар по штабу 155-й бригады в Рыльске, это правый берег Фима, то есть там как раз и располагаются, в том числе части северокорейские. Сегодня ночью был нанесен удар по штабу уже 810-й бригады морской пехоты, 155-й бригады московской пехоты, что в была. Это Владивостокская, а 810-я бригада морской пехоты, она сейчас дислоцируется в Севастополь, то есть российская. Они инфильтрованы полностью северокорейскими вояками. Есть там еще пункт постоянной дислокации в районе Курчатова. Вот если по Сейму смотреть, то как раз вверх по Сейму следующий Курчатов. Правда, там Курская атомная станция, там как раз северокорейцы на этих недостроенных блоках находятся. А дальше Курс. А вот Рыс, Львов, Курчатов, Курс, правый берег. Ну, Курчатов на левом берегу, он тоже на Сейме. На 7. А Курс уже справа берег. То есть я думаю, вот это, это такое таке послідова уністеження російських штабов оно дотягнеться, в конце концов видатних что... говоримо про ситуацію на фронті, а саме саме про Турецька в Луганську говорять про те, що та у цьому місці наразі найскладніша ситуація, бо її точаться за кожен будинок, і там тривають постійні штурми. І крім того, говорять, що наразі, якщо раніше росіяни там застосовували менше техніки, а тепер набагато більше чи можна говорити в принципі про те, що росіяни зараз знову ж таки прив'язуючись до інавгура. и пошли в банк и можно ли говорить о том, что это будет ее последней большой попыткой? Ну, Последний у россиян будет только самоубийство Путина, например. пока Российская Федерация в том виде, в котором она есть, существует, они будут пытаться... Это же империя, она ж, может жить в двух ипостасях. Либо разваливаться, если она не расширяется, либо расширяться, тогда она у него какие-то стабильные, по крайней мере, устои есть. И пока Российская империя будет в том виде, в котором она есть, она будет пытаться где-то кого-то захватывать. То есть внешние, вернее, бои на границах однозначно будут идти. Сейчас Украина, впереди, может быть, страны Балтии, Казахстан, Грузия. Молдова, Румыния, Валканы, что угодно. То есть, пока они пока они как и, и такая империя существует, они будут пытаться двигаться. Потому не последний это уж точно. А вопрос использования тех резервов, которые были накоплены для летней военной операции. Да, вот они пытаются как-то, сейчас ограни... они сжимают их по линии фронта. а То есть полутора тысяч километров там сжали на километр, может быть, кто если так разбить по участкам. Один из участков это Торец. То есть они будут пытаться выйти, максимально захватить те города, которые можно захватить как раз до инаугурации, но опять, делашнего инаугурации такого До того момента, когда можно будет затребовать с Трампа, затребовать остановку боевых действий, естественно, им надо максимальной территории перед запросом у Трампа остановки боевых действий. То есть выдох, выдохнуться полностью, но с максимальным захватом территории и надо будет требовать, то есть россияне будут требовать у Трампа остановки боевых действий и заморозки, естественно, войны на какое-то время. Ну, то есть для того, чтобы восстановить силы, подтянуть резервы, доукомплектовать войска, а для этого и максимальный вариант как раз вот отрезать большую часть территории для того, чтобы переместиться. Это, это, тактика завоевания. Это видно, как Россия это делает с 2014 года. То есть она малыми кусками, большой кусок она не съест, допустим, ни одной страны. То есть они малыми кусками пытаются захватить, а дальше пережевывают, переваривают, переваривают ну и дальше по пищеводу это все проходит. Примерно, примерно так россияне пытаются и сейчас делать. То есть максимально укусить, потом дальше откусить и переварить, переживать и переварить. Вот то, что мы сейчас наблюдаем. Это вопрос будет в Торецком, то есть проблемы у Торецка, у Часовьяра, у Сиверска, у Купенска, Лимана, то есть это если это крыло имеется в виду. Но, естественно, россияне будут пытаться выдавить наш гарнизон с Курахова, выровнять линию фронта по юго-западной границы Донецкой области, то есть где-то от Великой Новоселки до Покровска. То есть вот то, что в ближайшие три недели, где максимально россияне будут пытаться пить. И то, кто... Роман Ревро, через той перелик, так, населенных пунктов, мать на это для них посильная задача на сегодняшний день? Ну, на данный момент нет. То есть э, сейчас у россиян недостаточное количество сил, средств для того, чтобы выполнить задачу захвата там, буквально 5-6 городов. Это просто нереально. Нереально Лиман, нереально практически Купинск. Под вопросом Торец, почему они сейчас они в Торецке находятся, то есть часть Торецка они контролируют. Они контролируют часть Торецка, часть Курахова, рядом с Великой Новоселкой болтаются вот на данный момент и контролируют часть, ну, зашли уже там на восточную, северо-восточную часть Частовиара. А потому они будут пытаться, особенно вот эти три города, Куракова, Торецкий, Часовьяр, там, где они уже находятся, усилить дополнительными резервами, использовать технику, боеприпасы. То есть максимально туда сейчас, вот эти три точки, будут переброшены российские войска. И вот будут пытаться захватить большую, большую часть территории, выдавив наши гарнизоны как раз из этих трех городов, так это точно. Засновник фонду «Повернись живым» Тарас Чмут сказав, що заморозка війни – це дуже поганий сценарій для нас, бы нам не було важко, але треба дотискати, тому що на другий день Перемир'ям почнемо сваритися. Хто більше воював, хто більше возив і хто кому патріот? Почнемо формувати політичні списки, рватися до влади. Росія буде далі озброюватися, прийде якийсь час, і вона знову нападе, і вона не повторить тих помилок, які були у 2022 році. двадцять другому році. Вони ну, постійно про це говорите в наших з вами спільних ефірах. Знову ж таки, якщо так станеться, якщо буде ухвалено якщо не знаю там, ну домовляться там Путін з трампом Ну от тоді як ми маємо використати тоді, тоді цей час. Ну, кто кому, Рабинович, это у нас политики будут между собой там, разбираться у них, там, по карманам эти. А израильские паспорта рассованы, сейчас уже начали там потрушивать потихоньку. А вот э, вопрос заморозки, ну, во-первых, технически она невозможна. Мы тоже это с вами уже проговариваем. Это уже было ну, 10 лет назад. То есть пытался Порошенко заморозить по Минску один, дал возможность Путину, то есть отвел наши войска дал возможность, возможность Путину закрепиться, подтянуть резервы, усилиться, ударить еще раз. Потом пришлось уже отходить, помним мы помним, тот же Дебальцевский котел, как называемый, это же как раз удар после Минска-1. Пришлось по Минску-2 большую часть территории отдать России. Это уже тоже были были попытки там все это заморозить, остановить, не получается, технически невозможно почему больше две армии, которые друг напротив друга стоят, тогда 30 на 30 было, 30 тысяч у россиян, 30 тысяч у нас, 400 километров фронта. Сейчас 600 тысяч с нашей стороны, 600 тысяч с российской стороны и полторы тысячи километров фронта. Тем более мы на российской территории, россияне на нашей территории. Остановить все эти вопросы до восстановления территориальной целостности просто невозможно. Поэтому в сценарии этот нет смысла даже рассматривать он еще раз повторюсь, он технически невозможен. Но единственное, с точки зрения, допустим, военно-дипломатической, если будет капитуляция Украины, ну так надо это просто четко называть, вот эти формулы мира, планы какие там, каких-то планов не было. Мы вспомним, у нас химики, оказывается, на канцелярском, на канцелярском поприще, поприще то химики, то ботаники то друг друга месяц, то месяц, то у них формулы, то у них план. Так вот, вот это все не работает. Это может только работать в том случае, если будет четко заявлено, что Украина капитулирует вот при капитуляции, а это запрещено, во-первых, законом, там, как минимум, две статьи серьезных, 110 и 111 Естественно, Конституция Украины нереально ее изменить, нашу территориальную целостность. То есть это тоже, в принципе, механизм, не, не который не может сработать технически. А Поэтому с точки зрения вообще технологии, техники, даже капитуляции не будет на данный момент. А Поэтому заморозки точно не будет. А мирные всякие темы, они будут спекулироваться только за счет, для чего? Для того, чтобы создать определенное давление на общество, растворить внутри, а здесь вот правильно служащий говорит, растворить внутри некоторые, фрагментировать некоторые моменты внутри страны и, естественно, разрывать на разные позиции наших партнеров. Ну, это КГБшная тема я больше скажу, ее просто даже проговаривать, это уже работать на их, на, на их, на их задачу, на российскую задачу. Не будет заморозки в боевых не будет никаких мирных тем. Воевать нам это минимум года три. Мы уже сколько раз с вами об этом говорили. Минимум три года. И 25, и 26, и 27. 25 год Крыма, 26 Крыма Донбасса, 27 там уже Донбасс. Это по самому хорошему такому нормальному, ну, можно так сказать, номинальному варианту это, работа. А все остальное это так от лукавого Ну давайте поговорим. Мы с вами, кстати, эту тему каждые полгода поднимаем и именно так и рассказываем. Не будет этих всех тем, потому что их не будет. Вот уже конец года, где эти мирные саммиты, помните, летом ломали копья все друга, мы с вами что говорили? Не будет никаких мирных переговоров конец года нет никаких и не будет никаких мирных саммитов, ни мирных переговоров ни заморозки боевых действий все это от лукавого называть. ну от Путина по крайней мере Роман Григорович, традиционно три блит для вас подготовила скажите, пожалуйста, чем Евросоюз позбавит право голоса угорщины Горшине и Словачине в Евросоюзе? Ну я думаю они при принятии решений каких-то очередных пойдут еще раз покурить, там есть такой механизм интересный когда голосуют, то они выходят покурить. И в это время вот, много курят товарищи. Эти два, это, два, это сладкая парочка, Пиццо и Орган. Я думаю, еще раз они на накурят. Чи побачим мы работаем? F-16 по территории Российской Федерации? Ну, я думаю, она уже была. Использовались ракеты Хармы довольно-таки успешно по российской территории. То есть F-16 уже работает. І там ну, не об'ємно, по крайней мере, сходя з тих із того вооружения, которое у них є, ну вони вже G 39 тридцять они же работают теж. І враховуючи новину про те, що українські пілоти завершили підготовку на винищувачах міражі, то означає, це, що вже найближчим часом тоді ми побачимо власне їх і на полі бою. Ну, э, на поле боя сразу вряд ли, потому что поле боя для самолета – это же воздушное пространство. Надо сначала завоевать превосходство в воздухе, а это не миражи будут завоевывать. Э, они все-таки на, на две головы э, пониже в классификации, чем F-16 или там российские Су-35. Э, То есть они не будут завоевывать, они будут использоваться в качестве либо платформ для сброса э, авиационных бомб, ракет, той же ракеты МИКА, очень хорошая ракета, дорогущая, э, но тем не менее. Для хаммеров французских, для скалпов французских, для британских, Старушеду, то есть в этом больше вспомогательного режиме. Но для того, чтобы их на поле боя вывести реально там, для выполнения наступательных операций в качестве штурмовиков, бомбардировщиков, они тоже могут выполнять эти функции. Сначала надо забывать превосход по то есть задавить российское ПВО на земле, то есть уничтожить теми же хармами российские зенитно-ракетные комплексы, отогнать российские истребители F-16. Но для этого надо получить самолеты с авионикой, которая могла бы работать на дальность 150-180 километров. Для этого должны подойти э, хотя бы пара тех э, летающих локаторов, которые нам обещали. То есть это целый комплекс э, мероприятий. И в конце концов мы увидим их, э, миражи на поле боя, чистыми, э, через определенное время, я думаю, это будет в 2025 году. Но первые миражи, которые зайдут в Украину, они тут же будут использованы, э, во-первых, для уничтожения крылатых ракет. Ракеты там есть, еще раз МИКа, очень хорошие ракеты для выполнения задач уничтожения российских ракет, тех же х первых или там тех же шакедов, даже тоже Мираж может выполнять эти задачи. Ну, и, естественно, работать по сбросу, тех, сбросу ракет в том шеду и Скал. Потому что у нас все-таки Су-24 не хватает для выполнения этих задач. Романе я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за детальний аналіз подій і за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам та ділитесь своїми знаннями і порадами. І давайте також подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу. Залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз дякую за увагу і до зустрічі вже завтра в ефірі. Роман Григоровичу, будемо вас чекати. Дякую вам.